Мам, а что ты делаешь? Я готовлюсь на прогулку, а еще придет тетя Мариша и Паша. Да? Да. Мам, а ты кепочки нам дашь? Ну да, Это Пашина. Да, вот Пашина и вот твоя. Давай. Не маленькая мне еще, а у меня может. Хотя вряд ли. Ну все, это Пашина? Да. А почему Пашина у нас? Потому что мы договорились с Маришей, что я ее верну, ну и вот. Забыла? Да. Ну ладно. Ну ничего. Подожди. Да. А мы в поход, что ли? Красиво. Ну да. Это мы с Пашей пришли в гости. Привет, Андрей! Ой. Паш, не путайся под ногами. Андрей, что там? И Лариска! Где Лариска? Маришка! Бля. Все, иди отсюда. Тебя ловушка здесь закрыта. Все, пошла отсюда. Шлюха недоделанная. Мам, смотри, у Андрея здесь свой стриптиз есть. Ой, Маришка, привет! Мальчики! Пописите отсюда нахуй! Ну пошли тогда. куда? Нахуй! Паша! Матюкаться опять? Иди сюда, блядь! Лариса, это ты его научила! Лариса, ты его научила! Нет, это ты, блин, со своим материнским этим вот хуйней. Это ты при нем материшься, а он... Так, все, идем гулять? Ну пойдем. Ну пойдем. Ну пойдем. Ну идем. Паша, Андрей, мы уже пошли. Андрей, давай. Вы где? Так, телефон положила. Так, кепочки, если не перегреются, положила. Так, кофту взяла на всякий случай. Так, ну все, тогда пошли. Пошли. Мальчики, ну вы где? Они, походу, на нас обиделись и спрятались. Андрей, я тебе конфетку дам. Паш. Даже это не помогает. Ну ладно, мы тогда одни пошли, да, Ларис? Да, купим дожиков, конфет. Да, все, мы идем. А напитки? Да хрен с ним. Ключики возьми. Угу. Мага. Запасных 2. Так, ключики. Так, все, мальчики, мы уходим. Да, уходим, давай. Стой, Ларис, зайдем ко мне. Я хочу в майку переодеться, мне очень жарко. Мальчики, ну вы серьезно не идете? Ну хорошо, сами решили, сами. Да, мы еще к Маришке домой зайдем. Да. Ну стойте! Ну, мы рюкзак собирали. Так вы долбаны, зачем вы рюкзак собирали, если у нас такой же, и мы все в нем положили, самое важное. А мы игрушек взяли. Нахрен вам эти игрушки? Все, Лариса, идем. Пошли. Так, Лариса сначала на речку. Стой, сначала ко мне, потом на речку, потом в магазин возле Андрюшиной школы, да? И Пашиной. Так. И да, домой. Там мы уже все из этих продуктов сделали покушать. Вот, и все. Я к себе заберу дошик свой. Я думаю, слишком острый не надо покупать, да? Ну да, для нас так не очень. Выкинем, блин. Так, ну давай, все, тихо. Так, Ларис, что там у тебя на работе? Отомстила ты той бесячей соседке? Ой, да, там сила. А поскольку здесь живет очень бесячая соседка, я ей кину яблочко. Все, бросаю. Такая уже была. Теперь Корова. Закрывают и ничего не издает никаким звуком. Так, ну, Лариса, я думаю, ты меня снаружи подождешь, да? Да. Паш, смотри, котик. Кс-кс-кс. Так, все, 3-й этаж. Так, заходим. Так, ну и шортики где, думаю.
влажные салфеточки. Ой, так, все. И первый этаж. Ой, Лариска, знаешь, я еще взяла влажные салфетки. Мы тогда пошли на речку. Да. Вот потом в школе. Да. И все, и домой. Конец дня. Ужас. Так, все, Андрей, мы идем гулять. А мы будем купаться? Сегодня как-то жарко. Да, очень. Ой, Лариска. Блин, Лариска, из-за этих двух дурнев теперь идти домой за этими купальными этими. Угу. Хорошо. Ай, достали эти мальчики уже. Мы с вами больше не будем гулять, знаете ли. Так, мальчикам ты взяла, да? Да, взяла. Своему Андрею. Так, сейчас я пойду возьму Паше. Ой, господи. Мальчики, столько вы дел наделали. Достали. За вас тут все бегаем. Дома вообще их оставить. Ну что, Паша, теперь опять? Ну, пошли. Пошли. Андрей, знаешь, что я придумал? Что? Короче, давай, когда мы придем на речку, обрызгаем нашу маму. А давай. Да. Прикольно будет. Правда, они нас потом отхлыстают ремнем дома. Ну ничего, они что не купаются, теплая погода. Ну, на солнце держать. Но. Ну, блин. Эти мамы сами достали. Сами должны были знать, что мы купаться будем. Неужели не ясно было? Угу. Вот. И что, Паш, ты сделать хочешь? Мне интересно, мне так лучше с этой кепкой? Ой, Паш, давай пошли скорее. В подъезде, наверное, прохладно. Наверное. Опять к твоей маме. Ну. Так, все, Лариса, я положу к тебе свою маечку. Ой, ну, вернее, Пашину. Бля, ты взяла мне Пашину, а я тебе возьму Андрея. Все честно. Блин, сейчас. Все, Паш, пошли? Да, пошли. Пошли. Паш, мы будем купаться. Ага. Купаться будем. Ура, наконец-то. Ой, Паша, что-то уже не так жарко. Ну да. Идем, пошли. Да, Не забудь наших мам обмочить всех. Они, наверное, обмочат штаны и нас после этого. Ну ладно. Блин, Ларис, что-то они уже задумали там. Ну. Ты случай лучше подальше отойдем от берега. Да, лучше. Ну чё, Паш, чё ты без настроения? Да я тебя ударю! Тёлка! Тёлка! Я просто не знаю, что мне будет, если мама увидит на потолке следы от шариков, которые я бросала на потолок. Которые такие липкие, да? Да, липкие. Антистресс такой, да, жмякать. Ой, ну да. Да я могу украсть со школы мел и сделать белый. Ну, у меня краски, потому что белый нет. А у меня и мел есть. Вот. Андрей, смотри, там пчелка. Тёлка! Тёлка, тёлка. Тёлка! Андрей, какая тёлка? Паш, какая тёлка тебя укусила там? Там за пчела такая. Что-то они точно задумали. Ну, Что-то недобро. Ой, так, собрались, главное дойти теперь. ага. Паш, все, переодеваемся. Да, перегибаемся. Давай. Так, Паш, ну я все. А я сейчас надо вещи все положить уже. Да, давай я одеваю тут твои трусы. Так, ну все, снимаешь носочки, очки. Так. Паш, так, задумал план по обливанию? Да, я задумал. Хорошо, давай, берем. Пошлем. Стой! Долба! Сейчас мою сумку не оставил, хорошо. Пустая, мразь. Пошел. Паш, на тёлку не наступи. Ага. Мыгак. Ого. Паша, где наша мама? Они нас там ждут? Ай, да, вот я их вижу. Ай, да. Ва, махают нам. Дуры две. Не знаю, что мы их обмочим. Да. Блин, хорошо без школы. Давно двоек не получал. Очень давно уже. 2 месяца с половиной. Ой, уточки. Уточки. Много уточек.
Да. Так, ну что, Паш, купаемся? Давай лучше снимем копии, чтобы их не намочить. Не, ну тогда, я думал... Все, надеюсь, их не сдует. Да. Блин, Так, ну что... Нормальная вода, что ты звездишь тут? Андрей, Паш, ты куда пошел? Чем без нас? Мы даже за вами не смотрели Да. еще. По колено и все, вы куда удумали там? Ну, за те буйки не заходить. Куда вы пошли? Совсем уже? Ну, Паш, придем, накажу. Андрей, без дошиков останешься, понял? Брокколи буду кормить. Вообще какие. Ну, такие уже. Вот какими были зимой, такими и остались. Только Паша челку постриг, Андрей в зеленый покрасился. Паша еще был же вообще в розовый покрасен. Ну, ужас, как гей был. Я ему тоже так и сказала. Какая нахер. Лариска, смотри, утки. Угу. Короче, пошли тогда за мальчишками следить. Пошли. Осторожно, а то они что-то удумали, еще нас это утопят там, смотри. Ну, пошли, да. Пошли. Мальчики, мы за вами. Вы не купайтесь. Да. Андрей, давай пошли. Пошли, скорее, пошли, Паш, пойдем. Ой, ой, Паш. Чё? Холодненькая. А за нами... А до трусов-то не дошло. Ты тоже тогда трусов не дошел. Стой, Паш. Да, стой. Паш, письку намочил. Время поссать. Ой, я тоже поссал. Как-то тебе вообще еще видно. Да. И что? Какая разница? Хорошая сцица. Охеренно. Пошли, душки. Писька не холодная. Да нет. У меня майка есть. Это что? О, из мультика. Из этого, как из Миньонов. Да. Давно. Из гадки я. А у тебя майка. Это тебе мама такую купила? Стронгер. Then you believe. Ах ты? Гауню? Стой, Паш! Чё? Будем маму мочить? Да, давай. Так, давай пойдем, они там на бережку. Главное, кольцом они просрать, а то уже второе. Так. Паш, веди себя естественно. Давай. Будто бы мы просто такие вот. Так. Ну что, замерзли? Да, очень. Лариска! Паша, ты что такое? Андрей! Бежи, бежи! Вот, Паш, они нас прибьют! Паш! Я сейчас тебя, бля! Паш, нет! Говнюк! Я сейчас тебя тоже как на мой... Говнюк мелкий! Ах ты, мразь! Получишь у меня! Говно. Ой, Паш, ну ты тут, конечно, твоя мама и меня, и тебя еще намочит. 1, 2, Ой, ой, 1, 2, 3. Паш, ну что? Холодно. Очень. Вот долбоёбы. Паш, наша мама нас долбоёжиками обозвала. Чего ты? Меня трясет. У тебя жопа трясет. Стала фиолетовенькая. Паш, как смешно. Что такое? Ой, Паш, опять подушка твоя майка будет. Из нее пузырьки идут. О, уже вот так вот тепло. Да что ты? Что я тебе сделал? Твои трусы просвечивают. Бля, где подушка? Сейчас будет. Нет, так мне как... Нормально. Подушка, Паш. Пердушка. Утопился. Паш, а ты знаешь, что моя мама нас долба обозвала? Да? Да. Ужас. Тетя Лариса, пошли вы нахуй. Паш, ты чего мою маму посылаешь?
Лариска, я приду домой, убью Пашу. Извини его. Ну что, Лариска, уходим? Да, уходим. Не обрызгали бы нас, остались бы подольше, да? Да. Вот. А так... А мы-то что? Ну, Мы просто хотели, чтобы и вы с нами, чтобы веселее было. да. А то вы стояли такие, блин. Видно по вам, что вам жарко было. Да. Вы-то хотя бы переоделись, а мы нет. Ну, Нам в этой одежде идти. ну, мокрый. Да. Ну, главное, что не жарко. Ну, да. Так, все, а теперь пошли в Андрюшину школу. Да. Говна. Хотя хотя бы есть кофта. Да. Андрей, ты чё жрешь деньги? Паш, не ожидали. Совсем больные. Почему? Я думаю, вы нам купили деньги вот эти вот съедобные. Паш, а они не съедобные? Наверное. Ой, блядь. А мне пофиг. Тьфу, Паш, милкс невкусный. Паш, вкусный милкс? Очень. Мне так. Ну давай, Лариска, давай, пока уже везде сегодня побывали. Да. Вот. Пока, Андрюша. Паша, идем. Так, пока, Паша. Все, давайте, вы с Андрюшей идите там, а мы с Пашей домой. Давайте. Пока, Паш. Так, все, Андрей, идем. Идем. Мам, а мы что, костер делать будем? Ну да. Ура! А потом в поход пойдем. Да, ура. Блин, а почему без Паши, Мариши, тети? Ну, Андрей, так получилось. Ну ладно. О, Верочка, достанешь? Не думаю, но... Рви, мама, рви. Да. Давай мы ее порвем потом. Давай, иди. Мам, не тряси. Бля, блин, на меня накапало. Накакало. Ну все, мам. Так, блин, так у нас бумаги нет. Да хрен с ней. Ну, мам, давай, ждем. Ждем. Давай, скорее. Блин, комар дурацкий. Ушлепочный. Ну, мам, ну ты серьезно? Надо, может, подождать. Мам, ты серьезно? Давай. Горит, мам. Мы развели огонь, мам. Ой, блин, мам. Все хорошо. Я не уверен, мам. Бля, сейчас начнут говорить что-то. Да что ты? Почему огонь? Гав-гав. Не дай бог это... Бля, черный огонь пошла. Да пофиг, нормально. Фу, воняет еще так. Фу, воняет. Ну, потому что мы проклали. Да, логично. Логично. Не, ну в принципе норм. Мам, ну... Немного осталось. Ну, мам, ты дурная. Мам, Тут немного еще осталось, немного. я моя. Ну что, мам, а зачем мы опять в мою школу пришли? Тут новая качель? Да, новая качель, а еще мы тут Спорт. видел, как мы тут пробирались, да? Не, ну... Вот, и я сейчас беспокоюсь, что нас тут закрыли. Я тоже, потому что там реально охранник. Мам, я нас уже для влога снимаю. А, да? Это хорошо. И всем привет, ребята! С вами Лариса Югина. И сегодня мы проникли в Андрея школу. Вот. Подкачаться. Вот. Сейчас тут охранник есть. Мы Вот. без шуток. Да, без шуток. Мы без шуток пробежали. Мы без шуток пробежали, еще еще очень испугались. Потом ты Я еще обоссался. Вот, я ему дала свою кофту. Ну, а что? Мне же надо прикрыться, она все равно грязная. Все, вот. Вот, и нас уже один раз он спалил.
Мама притворилась, что хотела почистить ботинок, потому что у нас там такие штуки есть, вот. Для чистки ботинок. Да, специально, вот. А еще мы сюда приперлись для вот этого вот, да. Мам, а когда мы еще раз с Пашей пойдем гулять с Маришей? Не знаю, может, в следующем году. Куда назад? Куда? Вперед, вперед. Ой, блин, у меня мокрая кое-что. Мам, а я тут, блин, дурацкая Скоро этот влог закончится. Это такой короткий влог, просто что мы от охранника убегали. Вот. Это школа. Вот. Блин, мел убрали. Не надо. Мам, уже так темно. А что мы домой уже пришли? Угу. Интересно, как там Паша? Надо будет позвонить. Мам! Напитки. Будешь брать свои напитки? Паша опять кепку забыл. А, боже. Ну ладно. Ладно, в следующий раз. Конечно. Till I find someone